Если иногда хочется какао и неохота пачкать кастрюльку, я это делаю в кружке. Насыпаю 2 ложки какао чайные и заливаю кипятком. Размешиваю до полного растворения какао и добавляю сгущенное молоко по вкусу. Оно даст и такой цвет какао и будет сладкое. Можно, например, половину кружки кипятка налить, а остальное добавить горячим молоком и сахар по вкусу. Какао полезно пить. Вот тут, у кого, например, горло болит или кашель, очень полезно пить какао, в том числе детям. Вот у меня, например, сейчас голос хрипит, поэтому я решила попить какао. Вот получился такой шоколадный напиток. Какао. Полезный для здоровья. На завтрак очень даже хорошо. Если какао вы хотите сделать посветлее, то можно меньше добавить какао, не 2 чайные ложки, как я добавила, а можно 1 чайную ложку добавить и разбавить кипяток с кипяченым молоком. И какао будет готово. Можно без сгущенки.